Значит, уважаемые гости, уважаемые члены правления Днепровской организации, сегодня, 1 числа, октября 2006 года, мне поручено выполнить решение правления Днепровской организации ветеранов боевых действий Украинского союза ветеранов Афганистана города Херсона от 2 августа 2006 года за номером 3 о принятии в почетные члены святейшего патриарха Киевского и всея Руси Филаретов. Настоящим первым всегда идти трудно через тернии. Во все века сжигали первых на кострах. Но эти костры согревали души тех, которые тянутся к миру, добру и духовности. Первым духовным лицом, ставшим почетным членом Днепровской организации ветеранов боевых действий, становится святейший патриарх Киевской и всея Руси Украины Филарет. Серебряной медалью преданность делу награждается Святейший Патриарх Киевской и всея Руси Украины Филарет за возрождение соборности Украины и создание самостоятельной украинской церкви Киевского патриархата. Прошу, пожалуйста. Вот с таким вот удостоверением и вот с этой вот серебряной медалью. Преданность